всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом. Его идет, воюет свод, далекий год, на пленке старой, нелегкий путь, еще чуть-чуть, и догорят войны, пожары, Хочешь стать? Я инженер. Юноша с бессонными глазами закрывает телом пулемет. Прочитайте и скажите сами, разве он когда-нибудь умрет? Девушка молчит перед расстрелом, крепко стиснув безответный рот. Разве эта молодость исчезла? Разве эта девушка умрет? Отчего это воздух тревогой объят? Отчего? Вдруг замолкли все птицы? Отчего так испуганы лица? И динамики страшную весть говорят. От Советского информбюро. Вечернее сообщение 30 октября 1941 года. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводит грусть. Желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. И уходили юные парни и девушки на войну. Дети войны, боль и отчаяние. Сколько надо им минут молчания? У нас и детства не было отдельно, а были вместе детство и война. Земля омыта слезами детскими, детьми советскими и несоветскими. Их кровь олеет на плацах маковых, трава полюбила, где дети плакали. Да.
Да, война не детское дело. Но эта война была особенной. Она и называлась Великой Отечественной потому, что все от мала до велика поднялись на защиту Родины. На хрупкие детские плечи легла тяжесть военных невзгод и бедствий. Дети войны. Мы помним о них. Всматриваясь в кадры войны, отчаяние и горечь, мы уверенно хотим сказать. Мы не хотим войны.